Привет! Сегодня мы в галерее Стефана Балджера. Это одно из самых интересных фотомест Торонто. Если ты увлекаешься фотографией, как я, или просто любишь смотреть на крутые кадры, обязательно загляни. Это не скучная галерея, экспозиция здесь постоянно меняется. Например, в этот раз мне удалось заглянуть на старинный Торонто. На этом фото мы видим события 19 апреля 1904 года, когда большой пожар уничтожил Торонто почти полностью. А на этом снимке нарядные люди бегут на железнодорожный вокзал, а уже на следующем всю Канаду засыпало снегом. Также можно увидеть старинный корабль, лошадок, запряженных санями, а на некоторых фото – первозданную красоту страны. И что особенно круто, здесь можно купить оригинальные ретро-фотографии. Цены очень разные. Например, портрет от этого мальчика я купила себе всего за $10. Портрет этой женщины будет уже заметно дороже, а вот за мужчину с коровой придется отдать $12 000. Буклет с описанием фотографии и цен можно взять на входе. Да, забыла сказать, вход сюда абсолютно бесплатный, поэтому если вы просто хотите погулять и провести интересное время, то вам здесь всегда будут рады. Еще тут огромный выбор фотокниг. Классика, современность, монографии, каталоги, выставок. Многие издания, которых просто не найти в обычных магазинах. Идеально для коллекции, подарка или вдохновения. Есть даже плакаты, открытки, винтажные принты, сувениры, небольшие фотообъекты и постеры с выставок. Все подобрано с большим вкусом, ничего случайного или банального. Если ты любишь искусство фотографии, ты точно не уйдешь с пустыми руками. А если просто хочешь необычное и стильное что-то в дом, то тоже.